Такой камин получился у нас. Покажу так. Дверка еще без стекла. Пока не приобрели, потом ставится вместо этого куска оцинковки просто стекло. Значит, камин работает не просто прямой, он еще греет грубую. Вот у нас тут прямая задвижка показана. Да, вот она закрывается, когда тогда дым идет через грубую. Когда открыли он напрямую, тогда можно и открыть дверку, и закинуть дровишки туда. Да, покажу. Да, вместо вот этой оцинковки, да. Потом будет просто стоять тут стекло вместо вот этого. Вымется, поставится стекло. Да, еще все будет, конечно, облицовываться, зашиваться он еще будет, да. Ну, греет хорошо. В дальнейших видео покажу подробно, как я его делал, какие применял систему дымооборота. Все это покажу и расскажу. В схемах нарисую. Смотрите следующее видео.